Ну, то, что проблемы на рынке труда есть, и они, наверное, будут всегда, наверное, всем ясно. Но сегодня сказать, чтобы какие-то критические процессы происходили на рынке труда, нельзя. Идет процесс реорганизации предприятий, идет процесс реорганизации и государственных каких-то органов и так далее. И кадры меняются, кто-то чего-то не устраивает, и, естественно, приходит, регистрируется, как безработный уходит. Где-то предприятия какие-то прекращают свою деятельность, и тот период, пока человек найдет работу, естественно, путь к нам. В общем-то, и материальная поддержка, и поддержка в плане поиска работы он у нас находит. Сегодня ну, на, на рынке, вот, если брать однозначно, сегодня у нас где-то 4 тысячи, около 4 тысяч, там чуть-чуть не достигаем, находится на учете безработных людей зарегистрировано. Ну, много или то мало. Бывало, касалось, когда в кризисные э, периоды достигалось 16 тысяч безработных, по, практически в 4 раза больше. Поэтому сейчас эта позиция может быть и не критическая, но, конечно, для каждого человека, который остался без работы, который испытывает какие-то трудности, это и болезненно, и, в общем-то, психологически сложно пережить. Э, факторов работает, на, э, давит на него очень много факторов. Поэтому в этом плане мы, в общем-то, идем на сотрудничество с другими, вот организациями, в частности, с Чиневским комитетом прав... защиты, прав. Да, прав человека. Мы не, не, неоднократно осуществляли какие-то проекты в этом плане. Что это нам дает, честно говоря? Дело в том, что ну, клиента мы обслуживаем человека, который обращается к нам, обслуживаем и, естественно, каждый период получить, э, получил он определенную дозу информации и так далее. За ним стоит следующий и так далее. А у другого человека какие-то возникают еще дополнительные вопросы. Что касается э, своего статуса безработного и так далее, кто-то может быть, ну, учитывая какие-то нюансы, не доверяет той информации, которую он получил от специалиста. Может быть, он не уверен у той информации. Может быть, возникнут еще другие просто вопросы. Поэтому мы считаем, что вот такая нейтральная позиция это, ⁇ это не наш орган, мы просто с ним сотрудничаем. Они могут или подтвердить какие-то моменты юридические, что касается и статуса, и поиска работы, или же опровергнуть может его сомнение человека. В этом плане, я думаю, дает это ощутимую пользу. Поэтому мы неоднократно уже обращались к сотрудничеству. Это не значит, что только мы с центром с Ченевским комитетом работаем. Мы, в общем-то, работаем и с другими общественными организациями, но поскольку сегодня мы встречаемся по поводу именно их презентации, поэтому э, я говорю о них. Э, в плане э, таком, ну, начиная от того, что мы выделяем место там и для стенда, для их информации, чтобы они размещали и так далее, чтобы, они могли, чтобы безработный мог обратиться э, в любое время к ним. Если возникают какие-то сомнения у специалистов в плане работы, я понимаю, что они непостоянно и, может быть, недотошно работают над законодательством, связанным с безработицей и так далее. Консультируемся вместе, находим какие-то приемлемые решения. В общем-то, я думаю, что любая такая работа, ну, нам, для нас это в чем-то, надо понять, что мы вроде бы получаем как дополнительного юридического работника, который может в нужное время еще обслужить с точки зрения правовых клиента, тот, который пришел к нам безработно. А любая информация, я думаю это самое, наверное, самое ценное для человека, это информация, знать, насколько правильно, насколько, какими он правами пользуется, какими, какие, каковы обязанности уточнить. Это очень важно, поэтому вот так, сотрудничество я еще раз повторяю, мы неоднократно уже обращались совместно подходили, подходили к решению общих вопросов вместе с Комитетом. Я думаю, если но ну, дальше будем работать, то это будет только польза для людей.